День второй. Постройка кабина. Отчет. Сегодня ребята прямо так бодренько, да, ударили. Пятилетку за 3 года. Сегодня камин прямо обретает реально свои очертания. Смотрите, как хорошо. Много прям сегодня поработали. Вот. И это же не все. Смотрите, уже практически половина изоляции для дымохода готова. И для решеток отверстия. Видите, вот здесь будут решетки тепловые, здесь будет воздух выходить теплый. То есть вот же она сама. Вот это, ну поняли, да, эта штука. Печь сама, да. И там вот такие по бокам от нее такие желобки. По ним горячий воздух же вот так проходит вверх-вверх. И вот он через эти все решетки будет выходить. И здесь будет решетка вот такая горизонтальная. Эти вертикальные, это будет горизонтальная. Вот и во все стороны будет выходить тепло под потолок. Вот. Ну, здесь тоже, конечно, от самой топка, господи, называется. От самой топки тоже будет тепло исходить, потому что она чугунная. В чем прелесть чугунных топок? В их, конечно, надежности и в том, что тепло они намного дольше держат, чем стальные. У стальных же тоже есть свои плюсы, но, например, большее количество модификаций и всяких декоративных элементов. Вот. Так что тут такое дело. Можно выбирать стальные, но я решила все-таки чугунную, надежнее. Мне кажется. Ну, в общем-то, камин уже обретает, да? Обретает какие-то свои уже черты. Уже можно, вот если так смотреть, прям вот он камин. Класс. Можно даже разжечь, если что. Только дым пойдет по всему дому. Так, ну, в четверг, по идее, будет, возможно, будет уже первый розжиг. Кстати, вы мне писали, Наташа, попробуйте первый розжиг сделать топки на улице. Я посоветовалась с ребятами. В общем, что они мне сказали? На улице можно сделать. Они так пробовали, делали, это уже пройденный этап. Ну, говорит, по факту особо ничего не меняется. Дело в том, что они на улице не смогут разжечь эту топку, довести ее до такого раскаливания, нагревания, когда она уже будет с дымоходом и по бокам вот закрытая, да, вот в этом портале. Недостаточная температура на улице. И все равно, когда ты на улице разжигаешь, а потом ее разжигаешь еще раз в портале, все равно запах, ну, ничего не меняется по сути. Говорит, нет смысла. Вот, ну, это вот кто писал мне, что первый розжиг лучше сделать на улице. Ну, сказали, что оно не поможет особо. Один раз нужно будет просто перетерпеть, пооткрывать двери, окна. Ну, я не буду снимать шторку, да, чтобы туда вонь не шла. Вот все откроем, все окна откроем, двери откроем, сделаем первый розжиг. Вот. А потом уже запаха не будет. Первый раз должна, как, ну, краска, да, вот как прогореть. Ну, это мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Ну вот, уже, да, уже красиво. Уже красиво. Рысик наблюдает. Я же сегодня ежика нашла. Представляете, такая жара. Что он делает среди дня? Вообще они такие, ну, по сумеркам больше. Не знаю, прикольный такой. Думала его накормить, а он не хочет. Ну, стрессил, наверное. Вы знаете, когда-то мы на даче, еще мы жили в Днепре, у нас была дача. Рысик. Мама рассказывает про ежика. У нас была дача, и лежала такая большая куча разных веток. Ну, там в конце, знаете, как с торца. И там жила ежиха, у которой были ежата. И вот она была настолько ручная, мы ей ставили молоко, мы ей ставили мисочку с курицей. Курицу она сырую прекрасно ест. А еще я ей ловила этих медведок. И давала ей медведок. Она с таким аппетитом поедала, хрустела этими медведками. А медведки — это такая зараза, такие, знаете, монстры
инопланетяне в миниатюре. Такая гадость редкостная. Вот. И вот этих медведок еще ей вылавливали, делали ловушки на пиво. А эти медведки очень хорошо лезут на пиво. Угу. Алкашки. И мы их вылавливали, и потом скармливали это ежихе. Так это ладно. Потом начали ежата выходить. И их было штук 7, наверное. Такая кучка этих ежат маленьких. Выходили, они прямо днем выходили. И вот так вот лежали, знаете, как, не знаю, загорали или что, как-то. Или гулять они выходили, малыши. Ну, такая была красота вообще. Прям семейка ежей на даче жила. Ой, какая экология у меня была. А сейчас ежичек. Сейчас я вам покажу. Сейчас покажу. У нас ежик. Ежик у нас. Вот такой. Вот такой ежик. Курицу не хочет. Отказался. Все. Деловая колбаса. Пошел по делам. Среди бела дня. Наглость вообще. Обычно они ночные.